как вы видите демонтаж крыши произошел значит, на все про все у нас ушло где-то 40 минут значит ребят ничего сложного нету значит разобрать может каждый хотел ваше внимание обратить вот на что значит вот эти вот пластмассы где лампочки они снимаются уже после того как вы снимете крышу. значит почему чтобы вы их не дергали не вытаскивали вот видите, железный корпус. И только с внутренней стороны крыши вы можете их снять, открутивши вот этих два самореза. Вот. Так же самое на воздуховоде. Один саморез. Значит, пластмассы все устранены. Крыша, в принципе, готова к перетяжке. Ну и э, детальную информацию по перетяжке... Вы увидите на другом канале, там будет ссылочка, где можно будет посмотреть полный сюжет перетяжки мецубистии.